Первое. Надо работать. Работать, черт побери, надо. Я постоянно работаю. Я могу давно сесть где-то на песке золотом, в хорошем месте, и ничего не делать. Но это невозможно. Я работаю как собака, постоянно. Второе. Нужно быть, немножко талантливым, наверное. Во всяком случае, способным. Третье. Надо быть целеустремленным. Четвертое. Надо очень хорошо понимать, чего ты хочешь изначально. Наш выдающийся поэт Юрий Рыбчинский, поэт-песенник, когда к нему приходят новые будущие